Всем привет, меня зовут Глеб. Сегодня мы с папой, и с моей семьей приехали на дачу, чтобы отметить Пасху. И папа решил продемонстрировать, как я умею поджигать костры. Но мне это дьявольски не хочется делать, но придется. Папа у меня настойчивый и немного противный в некоторых случаях. В принципе, Так, что? дерево есть. Дерева, да, дерева много. Много. Принцип-то нужно показать просто. Я тебя учил поджигать костер, чтобы ты вот сейчас, когда мокро и сыро, ты сейчас мог разжечь костер. Вот в чем смысл. Разожгу. Правильно? Давай, собирай самые тонкие веточки. Правильно? Самые-самые. Да ты буратино, что ли, выстрогать собрался? Да. Не, Глеб, смотри, вон. Я... Намного тоньше. Сейчас, когда холодно, нужно намного тоньше собирать. Вот скажи, посмотри на них. Разве они будут гореть? А какие собирать? Надо сухие, тонкие и сухие, вот, которые под ногами валяются. Видишь, тонкие. Нужно набрать целую охапку, правильно? Ты уже забыл, как костер разжигать, что ли? Помню. Давай. Говоришь, поджигай, Махмуд. Вот ты опять зеленая, глянь. Надо сухие, давай, ищи сухие. И вообще, кто у нас сейчас готовит костер? А то я тебе все рассказываю. Я хотел, чтобы ты сам все рассказал. Хорошо. Сначала надо собирать веточки. Тонкие и сухие. Вот как эти. Еще тоньше даже надо. Тоньше. Их просто главное... Вот такие. Да, их главное количество сейчас, правильно? Да. У кого людей больше в армии, тот побеждает. Видите, сейчас Глеб с вами поделился мудростью. Не знаю, откуда подчеркнуто. Как в одной книжке написано, скоро эта фраза станет крылатой и облетит весь мир. Я, правда, дословно так уже не помню, как точно. Это выражение. Это выражение, которое говорит, что какая-то фраза будет скоро очень популярной. Но эта фраза, которая говорит, что какая-то фраза будет очень популярной, сама стала очень популярной. Глубокомысленно. А костер сможешь разжечь так же, ты как коверкаешь своим разумом? Да я знаю, я фигню говорю. Да ладно, все нормально ты говоришь. Отнесу. Вместимость хранилища кончилась. Угу. Сейчас мне надо наламывать на одинаковые отрезки ветки и раскладывать вот так вот шалашко. Так, тут подошел дедушка и снабдил Глеба перчатками, чтоб бедный мальчик занозу не получил. Ну давай, Глеб, поведай свою мудрость в разжигании костров. Что ж ты делаешь? Надо складывать шалашко. Это вот ты разложил, типа, да? Да. Не умею я разжигать костры. Ну, учись. Это же видео сейчас все увидят, как ты. Ты же урок хотел записать. Да я не прислоняйся. Не прислонился. Ну, смотри, давай. Вот, тебе нужно вот таким вот плотным прям стеной наложить, понял? Нет, ты спешишь. А из-за того, что ты спешишь, ты будешь делать очень долго. Вот так, на парапет, Глебушка. Вот так. Великий турист вырастет из этого способного юноши. Да? Лучше уж прибыльный волейболист.
Мои глаза. Снимаю этого мощного. Зрение порчу. Сейчас я пошел за добавкой сухих палочек, чтобы наложить еще более крепкую стену. Вот, смотри, тут глянь. Смотри, прямо вот под тобой сколько всего. Ага. Или волейболистом одноглазым. А что, это будет классно, запоминающийся. Все, опять же, наламывай, накладывай. Вот это сейчас будет, эта партия уже намного лучше. Нет. Это обламывай, обламывай. Быстро все руками работаешь, чпок, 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 наломал и все. И наложил. Не делай из костра культ. Ну а если уж... Ну а что тут? Что возгораемое есть? У каждого своя. Кроме веток. Где? Да ты знаешь, были бы спички, а что возгораемое найти, это вообще не А проблема. ты спроси про великого алхимика, не? Когда я забирал у твоего папы, но сам научил юзеру пакеты делать, а потом, ну они же быстренько, пацаны, они порох где-то нашли, быстренько там суетились. Смотрю на балконе, где у него компьютер, а ты вот так вот возьми. Так и керосин можно найти. Да, что его И искать? бензин. Бензин можно найти, конечно. Ложи пусть. Ты только аккуратно, потому что, чтобы все это загорелось у нас. А теперь смотри, вот бери вот такую вот. Что? Я думаю, что мы должны запалить. Тоже аккуратно так на этот самый. Клади вот тут пока, а потом будешь накидывать, Да, когда потом примется. накидывать будешь, аккуратненько, тоненькие такие. Ну сейчас тоже надо чуть-чуть. Ну смотри, где Не, где сейчас где уже не потоньше. надо. Где потоньше палочки. Не, пусть накидывает. Накидывает. О. У нас самое главное сейчас хватило нам огня загореться. У Глебушки спички пусть поджигает. И снимай перчатки. Давай, Глеб. Торжественный момент. Сейчас У сорвет. нас много коробок, можешь не спешить. Можешь прям по 2 брать. Ну ты говори, глянь, получается. Я хотел, чтобы мы сняли видео, как ты учишь зрителей разжигать в костре. Да А в мне итоге самому мы тебя... надо поучиться. Я ж не умеха. Ну ты разжигал уже там 3 раза. Я ж этот не уличный, а домашний. Ладно, давай, дикий Глеб. Бери сразу по 2 спички. О, бери сразу много, да. Давай, подожжешь. Все. Давай вот сюда, чтобы помощнее. Ну, Глеб, что, сложно разжечь костер? Да, сложноватенько. Ну ничего. Черт! Чтоб тебе к толку. Вот видишь, ты к толку собрался бороться, а сам не можешь костер разжечь. Давай мы, когда ветер такой, можно делать немножко по-другому. У него спички ломаются. Ну сейчас мы научим. Зажигалка есть. Или нет? Ну, будем жалко за этот сам задувать уже. Давай мы сейчас, знаешь, что с тобой сделаем? Я тебе покажу, научу тебя, как когда ветер Мастер такой. пришел. Когда ветер. Смотри, вот сюда вот. Делаем вот такую вот. Сначала вот такую вот. И вот здесь. И поджигаем вот здесь вот.
берешь вот так спичками. И от себя вот так вот. Вот, видишь, надо обязательно прикрыть. Но на таком ветре тебе сложновато всегда будет зажигать огонь. Я думаю, что научиться ты научишься все равно. А потом вот так ее. Где у нас есть тут бумага, чтобы она. И сейчас она загорится, и все будет шикарно. Все, как только эти вот дрова загорятся, начнут гореть, так можно сверху наложить еще этих самых дров остальных. Не сильно не напихивай, а то доступ к ветру уберешь. Вот. Все, оно сейчас, я думаю, пойдет. Шашлык будешь сам готовить? Не. Я не умею готовить шашлык. Скомкай бумажку сюда еще подкинь. Разорви ее напополам. Ну, туши. Как тушить? Глеб и костер, это серьезно. Ну как тушить? По-пионерски. Знаешь, как пионеры тушат костры? Знаешь? Знаю. Как? Глеб, как пионеры тушат костры? А? Стыдно говорить. Почему стыдно? Пионеры есть, значит. Произвольно. Ну что ж, у меня плохо пока получается делать костры. И тушить их тоже. По-пионерски. В общем, Ну, тебе не позволило твое, скажем так, затушить по-пионерски, да? и Твоя, камеры. твоя скромность не позволила тебе затушить костер по-пионерски. Ну-ка, ты давай. Давай, ты же у нас не Ну скромный. давай, что еще ты скажешь? Ну, костры тушить и зажигать надо учиться. Не у всех получается. И спички правильно зажигать надо учиться. Вот такое вот видео. Всем пока. На самом деле, если кто-то успел над Левом посмеяться, то что вот не умеет зажигать костры, вы это зря. Потому что у меня даже друзья уже, которые, моего возраста, то есть 35 лет, до сих пор костры разжигать не умеют. И когда-то летом, вот тоже на даче мы были, они не смогли разжечь костер. Летом, когда все сухое, пришлось, они даже тут где-то бензин нашли от бензопилы. И, в общем, поливали этот костер, чтобы зажечь. Поэтому, так что в этом плане, я думаю, что Глеб к 35 годам он будет зажигать костры лучше всех, да? Да. Ну и все. А может и нет. А может и нет, в принципе. Все, до скорых встреч. Ой, Пока-пока. это ж твой канал, да. Пока-пока. Пока-пока.